продолжаем наш эфир напоминаю, у меня сегодня в студии два гостя, это Анна Мазур поэтесса, студентка Хмельницкой гуманитарно-педагогической академии и Андрей Еремчук лидер поэтического братства Гром организатор битвы поэтов и арт-площадки mm -hmm. мы говорим о том, что в Хмельницком у нас проходят последнее время такие, скажем вот битва поэтов, да, это совершенно новый проект, который никогда, скажем, не проводился до этого, правильно? И также арт-площадка. Что это такое? Арт-площадка – это отдельный кусочек или это совершенно, ну как бы? Что это? Это немножко другой формат. Много критикует меня из творческих людей в том, что я делаю из творчества шоу. Угу. Я считаю, что нужно творчеством достучаться до каждого, и не всегда вот творческой такой, как делается обычно, да, вот именно вот этот формат от площадки, да, мы не достучимся до каждого и не дойдем до людей вот таким вот мероприятием. Людям на наше время сейчас нужно зрелище, нужно интересное, нужно веселое, смешное. Люди должны сидеть и вот не пришли к нам на биту они вот сидят вот, и вот весь вечер они посидели под, классными впечатлениями, с такими же впечатлениями ушли. Я считаю, это правильно, это нужно такое делать. А вот площадка – это чисто для поэтов. Это люди приходят, выступают сами для себя, для того, чтобы побыть в кругу друзей, знакомых, да, и выступить со своими стихами. Битва – это уже соревнование, это уже шоу, это уже совсем другой формат. Угу. Ты первый раз, да, выступаешь так? Взагалі, первый раз на таких подъемных заходах. А какие были, вот, я так понимаю, ты шесть своих, скажем, стихов, да? Ну, получается, первых два, да? Второй да, тур? Пять. Ну, а, последний один, да? вот э, как ты их выбирала? По, по каким критериям ты выбирала ну, эти? стихи? нам были поставлены определенные э, умовы це. А, там были какие-то проведения. Да, условия? были правила проведения, я же рассказывал по это. то что в первом uh -huh. то читали на любовное социальное, во втором читали стилистики любимого поэта и стих про мероприятий uh -huh. А были вообще политические стихи? Да. Были, да. Кстати, вот э, впервые э, мне очень понравилась битва. Несколько было проблемных вопросов это по организационной части, но это такое. Я считаю, что мы в следующий раз их обязательно э, учтем. Э, очень понравилось в том, что мы проводили две битвы до этого. Я даже не слышал э, стихи, которые связаны там, вот, с какими-то событиями. Да? Uh -huh. Люди как-то абстрагировались от этого и читали, что то такое. В этот раз у нас, да, были и про Россию стихи, и про, э, и про, вот, про ситуации, Россию которая происходит. Вот, когда вот да, да, сейчас, именно да? про момент агрессии, uh -huh. про именно про, вот, э, про сепаратизм. То есть люди стороны. пишут сейчас. Да, да. Я считаю, что это правильно. Я считаю, что должно быть такое. Творчество не должно входить это стороной, оно должно в любом случае вникать в это. Угу. И мне очень понравилось то, что в этот раз было такое. Да, вот так вот. Ну, понятно, просто интересно. Сейчас мы как раз этот период живем. Когда я думаю, что это вот этот Майдан, скажем, вот, тоже Грушевского. Мне кажется, многие люди пишут про это. Да, я считаю, мы живем в очень интересное время. И э, это, я считаю, время запомнится э, на столетие. Да? И творческий человек должен в любом случае принять этом участие и как-то э, сделать свою интерпрет интерпретацию вот этих вот событий. Для истории. Да, художник написать картину, поэт сочинить стих. Ну, я считаю, что так должно быть. Вы политикой не занимаетесь? <свист> а, ну, вот мое братство, да, гром, а, У нас есть свой статут, и в статуте четко прописано, что мы аполитическое братство. Правильно. А, по, по братству я все понимаю, но и у каждого человека есть свои какие-то. Я же не думаю, что если ты член какой-то партии, ты не можешь быть братством. Вот э, даже были спорные моменты по поводу э, самого проекта «Битвы поэтов» и по поводу спонсорства. Да. Э, мы считаем, что э, спонсорами не должны быть политические uh -huh. партии либо какие-то кандидаты. Я считаю, что это будет заангажировано потом. И... Э... Ты думаешь, они могут влиять на это что Ты же понимаешь, что ну, как бы с одной стороны, да, я тебя понимаю, но с другой – это тот, тот вариант, когда при когда выборы проходят, можно что-то сделать Возможно. более интереснее ну, за я, деньги я, я, того кандидата. У меня был э, печальный очень печальный опыт сотрудничества с одной из политических организаций, uh -huh. да. э, Я уже как бы учел этот момент, и э, у меня есть уже опыт в этой сфере, и я считаю, что э, с политическими силами э, в творчестве лучше не связываться. Это потом будет. Э, того, то есть, да, как бы я уже не рассказывал, что я работаю сам, что я работаю с другой с всем командой и так дальше, да. Люди же считают, что вот э, все, то есть, если он работал с этими силами, значит, он уже и дальше да, продолжает я понимаю, сотрудничество. город небольшой. Да, все да, прекрасно. да, да. Я считаю, Но. что, э, ребят, можете пойти спокойно посмотреть, да, вот все критики, которые заявляют мне, можете пойти посмотреть, за какие деньги она делается, как она проводится, и кто принимает в этом участие, даже вы можете посмотреть по нашей афише, кто у нас партнер, кто у нас спонсор и так дальше. Я считаю, политической силе нету смысла выделять деньги и нигде в этом не участвовать, то есть не uh -huh. не в логотипах, не в афишах, не в рекламе. Но я считаю это глупо. Нет, конечно. Анна, ты э, как-то пишешь про те события, которые сейчас в Украине? Так, последним часом пишу, потому что у меня даже семья, вот у меня одни в России, інші на Сходе, мы на Заходе. И очень неприятно чути от родных людей такие слова, как ты фашистка, как ты бандеревка. так, такое я бандеревка, да? я этим пишаюсь, если я бандеревка. То есть ты бандеревка, да? Так, я бандеревка. Себе. Вот теперь я нашел. Я, я все время искал человека, потому что я никак не мог понять, как бандеровцы выглядят. Теперь я уже знаю, как они выглядят. Они читают и пишут стихи, да? Ну не не только бандеровцы в этом. Я считаю вот, ну что значит бандеровец? Это для того, чтобы знать это понятие, нужно разбираться в истории, понимаете? Это просто клеймо, которое поставили, вот бандеровец, и все, да. А что такое? Нет, ну такое не совсем Бандера, другое да? понятие. И, На еще? Востоке, в России совсем другое Наш Наш говорят, там просто кинули лозунг от да. а что такое, кто то такой вообще? То есть, сказали, привязано с Гитлером, все. А если человек возьмет, разобрелся, посчитает, что вот Бандера сидел с 41 по 45 в концлагере немецком, да? Как это такое может быть? А потом? Ну, а потом вел борьбу против э, советской власти. Где? Э, где? В, ну, на территории. И, и Германии. И не только на территории Германии, не только почему. Ну ладно, эта это ну, история это, не та, да, что... это Я история... просто э, уточняю, почему? Потому что это как у нас э, на Западе, на таком крайнем западе, там, Франковский или э, Львовский области, как звучит слово Маскальт, наверное, также и звучит э, там, э, да. Бандерайт. А, потому что как-то надо называть людей, которые Чуть-чуть не того мнения, как это обычно. Ну, да, Просто это сейчас, обычная пропаганда вот. Видите, все. у нас страна сейчас совершенно политична. Политический вопрос решается и обговаривается везде: в троллейбусах, в автобусах, в очередях, в очередях где-то на базаре. То есть все разговаривают про одно и то же. Как вы видите? Вы молодежь, вы одни из интеллигенции нашего города и нашей области, потому что это можно так назвать, потому что это так и есть. Как вы видите будущее нашей страны и стоит ли нам идти налево или направо? Э, я не знаю, я дуже была, меня зачепили эти події, которые сталися в ночь с 18-го на 19 лютого. Коли молоді хлопці гинули за те, щоб щось змінилось, щоб щось змінилось на краще, і коли я зараз йду по місту і знову бачу на стовбах, на зупинках оці реклами різні, від тих самих політиків, які кричали, що ось ми будемо з вами, зараз роблять те ж саме. Ага. Тобто люди померли просто так: такого бути не може, такого бути не повинно. Ми повинні разом щось міняти, а в першу чергу ми повинні міняти себе. Но вы э, в нашей политической жизни хотя бы города какое-то участие принимаете. Вы встречаетесь там, допустим, вот есть у нас Рада Майдан, еще какие-то организации, вроде как не политические, но решают ну, э, какие-то там серьезные вопросы. Э, мое принимает участие в разных э, проектах, которые происходят в городе. Это и, э, план проекта молодежного парка, это э, какие-то такие вот, да, там поездки в детские дома, э, в школы интернет. Ну, сейчас модно делать разные иллюстративные комиссии. Э, вот ну, есть, я считаю, потом... я считаю, я считаю, это э, ну, не то, что глупо, да, я не знаю, как это назвать. Это не актуально сейчас. Я считаю, что сейчас есть задачи, которые поставлены перед государством намного выше, чем проводить иллюстрации и ссориться между собой. Почему э, в у НР, да, не состоялось. Почему большевики захотели? Потому что ссорились между собой. То Скоропадский, то директория, ну, а сейчас, то мы видим что -то сейчас мы другое. видим Сейчас мы видим такое же самое. То есть, пока рейтманы бьются, да, то э, приходят с других стран и uh -huh. отбирают наши земли. Вот и все. Я считаю, что нам нужно сейчас сплотиться, как никогда, э, вокруг одного человека, пускай какой был, не был. Да. Пускай там, может, были за ним какие-то Моменты в жизни. Но все равно э, сплоченность это всегда лучше, чем разбрат и слава. Ну, конечно. Ну, пока у нас нет такого кандидата, который бы мог сплотить нас, мне кажется. Да? Смотрите, хорошо. Эээ, если мы говорим про город Хмельницкий, вы э, планируете где-то это делать еще? Или может быть выездные какие-то э, свои э -э, мероприятия я в я других областях? Сотрудничать с какими-то другими, может быть, конкурсами. Uh, В проекте у нас есть, я сейчас веду переговоры с ребятами, тоже с других городов. В проекте сделать в Хмельницком uh, Вселганский политический форум. Не знаю, как получится или получится эта задача, но в планах она у меня есть. И я считаю, это не так сложно и повести. Обязательно в Хмельницкий посещаются все молодые поэты, писатели талантливые, да, все ребята. В Хмельницком мы такое сделаем. Мы, и вот какая у меня стоит первоначальная задача. Про то, чтобы состояться в Хмельницком ну, нашей организации да, в творческом плане, а потом уже выходить на всеукраинский масштаб. То есть мы хотим Хмельницкий превратить в творческий центр. Угу. Ну, так же, как в свою очередь камень из Подольски хочет тоже же самое превратиться со своим городом. Да, сделать, мы, да? да? Да, Мы знаем, что там разные фестивали постоянно проходят какие-то. А хорошо, ну а если это делать в Хмельницком, где это? Это же, наверное, нужно какое-то место постоянно иметь, да? Ну, пока у нас есть постоянное место, у нас есть партнер, это КуПСЛ, в котором мы проводим все наши мероприятия. Ну да, да. Надеюсь, думаю, что, что это дальше мы будем в нем проводить, потому что... С владельцем у нас сложились очень хорошие... А управление культуры какое-то отношение к вам имеет? Вы с ними не общались на эту тему? Помощь какая-то? Были у нас, знаете, такие некоторые разговоры с местной властью, но я так понял, что ничем результативным оно не закончится. Я считаю, что результативным закончится переговоры с какими-то крупными фирмами, какими-то корпорациями и так далее. Это может дать какой-то результат. С местной властью, я считаю, что особо рассчитывать не на что, потому что... А у них и так куча своих проблем, и на творчество это у них стоит на 125-м вопросе. Анна, ты кем будешь? Ты сейчас учишься, да, ну, в академии? Я буду выхователем логопедичных групп. Ничего себе. Это, это где? Это в садике или в школе? Так, да, в садочке. В Нравится с детками играть? Ну, как мне мама говорила, выхователь – это тот самый артист. Вот мне нравится работать на публику. Понятно. У тебя есть в планах какую-то книжку свою выпустить со, со своими стихами? Поэтичная сберка, да? Не задумывалась. Пэшу, Пэшу, и можно сделать, наверное, с помощью Ну, вот, как раз представитель нашего братства мы делаем общий альманах. Это поэтическая сберка, братства будет. Вот она уже. То есть мы уже ее формируем, вот должен сейчас поступить, будем делать заказ для нее, то есть мы будем печататься нашим братством постоянно. И все представители, которые будут входить в него, вас могут абсолютно свободно печатать свои стихи в этих альманахах. Угу. Ну для этого нужны спонсоры. Хорошо, какие в будущем, самое ближайшее будущее, какие там планы? Что у нас будет в Хмельницком? Может, нашим зрителям это будет интересно? Может, кто-то посетит обязательно? Где и когда и что? А, ну, есть у меня несколько проектов, про них пока рассказывать не буду, так как я еще в них э, на 100% не уверен. Я не люблю говорить того, за что не могу бы поручиться учиться могу за то, что, безусловно, в следующем месяце будет проходить либо битва, либо от площадка. Все желающие могут зайти на нашу группу ВКонтакте, называется от площадка Хмельницкий», посмотреть, когда будет дата проведения и непосредственно взять в этом участие. Считаю, uh -huh. что это будет очень интересно, зрелищно. И... А есть свой сайт какой-то, где можно было прочитать? Я же говорю, есть группа ВКонтакте «Отплощатка Хмельницкий». Uh -huh. да, сейчас мы, да, сейчас мы делаем сайт постепенными шагами. То есть мы не хотим сделать какой-то такой невзрачные, да, мы хотим, если уже что-то сделать, то сделать уже это качественно и классно, чтобы люди видели, что на самом деле ребята постарались и сделали вот на славу этот сайт. Мы сделаем его обязательно в ближайшее время, я думаю, до следующей битвы он уже будет существовать. Я понял. Хорошо, спасибо большое, что вы сегодня спасибо. были у нас в студии. Я хотел бы напомнить нашим зрителям о том, что... Мы также есть в социальных сетях Facebook. ком Момент истины Тв. Там все архивы наших телевизионных программ. Ток-шоу наши Момент истины, который вы сейчас смотрите. Также сайт. Момент истины. Там вы можете даже оставить свое видео, какое-то обращение, видео информацию для нас, которую мы также могли бы показать у нас в нашем вечернем ток шоу. Продолжает наш эфир новости. А завтра в 19 часов на TV7+, Plus у нас будет новый эфир, новые гости, будет включение из Киева, из Громадской ТВ, также у нас будут гости, скорее всего, будет Лев Васильевич Бирюк, мы будем говорить, как правильно проводить выборы и как в них правильно участвовать. Оставайтесь с нами, сейчас новости на канале TV7+. Plus. До свидания.